Добрый вечер, страна. Восток на связи. Ну, мы опять на русском. На этот раз около моста. Дальше не поехали. Ну, потому что лень. И здесь тоже классно. Короче, я уже искупался. Сижу, балдею. Такой вид на мост. Ну, вода тепленькая. Хотя здесь Босфор Восточный, здесь течение. Ну, вот чуть-чуть дальше, метров 20 отплыть, вода уже холоднее. Так классно. А, морской котик выходит из пены морской. Ну, как ощущение? Как ощущение?